Все, Ростик пристрастился, нравится? Вообще тема, это что? Погнал. А если... Так, ну как, Ростик, полетали? Заебись. Заебись, да. Я решил Минус дрон. выебнуться, спорт-режим врубил, и все. Ту-ту. Минус дрон, да. Вы летали долго, Но эффектно. но эффектно, да. Долетались, отдаем на ремонт. Неделька-две и будет готов. Не знаю, сколько будет стоить. Может быть 1000, может быть будет стоить 1500, а может быть будет стоить ничего. Потому что я влог выложу с Ростиком, покажем, и все, и будет сразу денежка такая, скажет, DJI, мы вам платим. Вы рассказываете, как мы быстро чиним, так что может быть бесплатно будет. А скорее всего будет 1000.